Несколько лет назад, подлетая к Нерюнгри, мы увидели бы совсем иные пейзажи. Заброшенные разрезы, пустынные покинутые окрестности города. С 2007 до 2014 в компании «Колмар» сменились 8 генеральных директоров. Предприятие находилось на грани банкротства. По мнению иностранной консалтинговой компании, у «Колмара» не было экономических перспектив. Единственную шахту необходимо было затопить. Однако 23 января 2014 года к управлению компанией пришел Сергей Цивилев. С тех пор началась новая веха бурного развития не только самого предприятия. «Колмар» вдохнул вторую жизнь и в город Нерюнгри. В 2016-м менее чем за один год была построена первая обогатительная фабрика мощностью 2 миллиона тонн, а уже в 2018-м вторая мощностью 6 миллионов, которая сооружалась в рекордно короткие сроки и жестких климатических условиях Якутии. Всего за 10 месяцев, 3 из которых стояли 50-градусные морозы. Фабрики полного цикла оснащены самым современным оборудованием. В 2017 году был дан старт строительству третьей 12-миллионной обогатительной фабрики и 3 новых шахт. При этом в 2014 году «Колмар» владел всего 2 небольшими участками под открытые горные работы, шахтой и имел менее 1,5 миллиона тонн добычи коксующегося угля, который не обогащали, а продавали по ценам энергетического. Пару месяцев назад на горно-обогатительном комплексе «Денисовский» был пущен в эксплуатацию второй резервный шламоотстойник. В компании «Колмар» поняли, что одной чаши слишком мало для того, чтобы обеспечить безопасность водных ресурсов. Да и чистить теперь шламоотстойники будет удобнее, поочередно. Этот объект был построен буквально за прошедшие полгода. Полгода. В связи с тем, что, видите, объект находится на отвале, пришлось делать его с мембранами, чтобы удержать воду на время очистки. И основной функционал – это удержать частицы угля полностью в первой карте через фильтрующую дамбу. Этот шламоотстойник обошелся компании в 85 миллионов рублей собственных вложений. И это еще скромная сумма по сравнению с тем, сколько планируют потратить на технологии, которые будут оберегать природу. Эту воду планируют доводить до качества питьевой. В ближайшие месяцы начнется строительство дополнительных очистных сооружений. А за 3 года компания планирует вложить в экологию порядка 4 миллиардов рублей. На данный момент очищенная вода после отстойников попадает в один из ручьев, а затем в реку Чульман. Нашу съемочную группу, конечно, нельзя назвать экспертами-химиками, но ниже по течению от предприятия вода выглядит чистой. Стаканная проба угольной пыли не обнаружила. Да и люди здесь не боятся отдыхать и купаться в этой речке. Вот только стало интересно, откуда берется в шламоотстойниках столько воды? Оказалось, из-под земли. Плюс шахта Денисовская в том, что там нет метана. Но вот воды с избытком. Ручейки на глубине 200-250 метров собираются в реки. И чтобы воду откачать, трудится целая система насосов. Однако местное черное золото таких затрат и стараний стоит. Сегодня запасы угля превышают цифру в 1 миллиард и 100 миллионов тонн. Добыча в 2018-м достигнет 6,5 миллионов тонн угля в год. Мощность 2 работающих фабрик составляет 8 миллионов тонн. А главное, продукт высочайшего качества – премиальный коксующийся уголь, который высоко востребован на экспортном рынке. Не зря же в декабре 2017 года Сергей Цивилев получил из рук полпреда президента России Юрия Трутнева звезду Дальнего Востока – награду руководителю лучшего инвестиционного проекта. На самом деле фабрика работает в режиме обогащения в так называемом полном цикле до 0 миллиметров. И все продукты, которые мы получаем с максимальной эффективностью. То есть на этой фабрике мы имеем максимальный выход товарной продукции и максимально зольные отходы. При этом фабрика практически не загрязняет ни водные, ни воздушные фонды окружающей среды.
Скорости, с которой возвели Денисовскую, удивились даже китайцы, которые обычно сами ставят рекорды по сверхбыстрому строительству. Они поставляли для обогатительной фабрики оборудование. И это как раз тот случай, когда китайское значит качественное. Оборудование все здесь очень современное, внедряет самую передовую технологию. И оборудование качественно и эффективно работает. Допустим, энергию сэкономит и очень высококачественные продукты выпускают. Поработать на новом оборудовании не прочь не только специалисты из Нерюнгри, но и приезжие из других регионов. Если с 2008 до 2014 года, как говорят старожилы, в доцивилевский период население города уменьшалось на 1000 человек ежегодно, то на начало 2018 года Колмар обеспечивал работой 3000 человек при средней зарплате 83 тысячи рублей. Кузбасс – один из доноров рабочей силы для Колмара, но далеко не единственный. Например, Виталий Бережной приехал в Якутию из Иркутской области. Обосновался в корпоративном семейном общежитии. Говорит, удобно, да и экономия денег неплохая. Ну, в принципе, ничего не пугает, как бы зарплата. В принципе, для чего живем? Чтобы в семье было хорошо. Вот сюда и приехали. Заработок повыше, чем в Иркутской области. Перспективы. Кстати, в Колмаре один из лучших соцпакетов на Дальнем Востоке. И супруга Цивилева Анна Евгеньевна, работая с ним, как раз и занималась развитием социальных программ в компании. Здесь строят жилье для сотрудников, комфортабельные малосемейные общежития. И это тоже в свое время была идея и инициатива Сергея Цивилева. Для людей, которые приехали вахтой работать в Якутию, доделывают еще одно общежитие в поселке Чульман. Но в Колмаре делают ставку и на местных молодых специалистов. Компания растет быстро, а кадры для нее готовят в основном в Южно-Якутском технологическом колледже. Он самый большой в республике. В нем учатся порядка 1700 человек. Колмар старается поддерживать учебное заведение и принимать участие в образовательном процессе. На самом деле получить качественное профессиональное образование без участия специалистов-производственников не представляется возможным. Поэтому все специализированные дисциплины, которые касаются именно производства, мы стараемся, чтобы у нас читали именно представители компаний. И компания Колмар активно направляет нам своих специалистов для того, чтобы они проводили теоретическую и практическую часть обучения. Понятно, что не все парни идут после техникума работать на угольные предприятия, уходят сначала в армию. А вот для девушек есть возможность даже без опыта работы получить неплохую зарплату. Дарья Кудрицкая, например, только в прошлом году закончила Южно-Якутский колледж и сразу устроилась на работу на обогатительную фабрику «Инаглинская». Молодежи много, да, и в каждой смене хватает. Коллективы хорошие, все сдружились уже, все по много работаем. Кто-то больше года, кто-то год. А в ближайшие годы компания планирует еще подрасти, открыть 2 новые шахты, увеличить добычу и переработку угля. На новых предприятиях в проекте сразу заложили современные очистные сооружения, чтобы закрыть любые вопросы по экологии. Сергей Цивилев реализовал эффективную стратегию развития компании, что позволило не только вывести ее из банкротства, но и сделать мощный рывок вперед, запустить новые производственные объекты, выйти на экспортный рынок. Сергея Цивилева в Нерюнгри уже нет. Он в Кузбассе. Но теперь, после поездки в Якутию, у нас укрепилась надежда, что и Кузбасс ждут серьезные и быстрые изменения. Александр Пятницкий, Алексей Шабанков специально для Кузбасса и коллег из Якутии.